Привет, подписчики! С вами Мотоджо, и вы у меня в гараже. Есть небольшая перестановочка у меня в гараже. Я тут, полочки захерачил себе. Но не об этом главное, тема вообще этого видео. Как вы видите, у меня снят двигатель, полностью разобран мотоцикл, ну или почти полностью. То есть можно было и больше, но я пока только довольствуюсь этим. Итак, что случилось? Почему я снял мотоцикл? Вернее, почему я снял двигатель? И давайте начнем, наверное, с самого важного. Сегодня у нас 7 февраля, то есть это самое свеженькое видео, которое будет. Это мотор Suzuki GSX 600F Katana. У него начался стук клапанов, жесткий стук клапанов, никак он не убирался. Хоть что делай, хоть какой минимальный зазор ставь, ничего это не помогало. Занимаюсь всякой фигней, душегубку себе устроил. Итак, как вы видите, здесь два комплекта рокеров. Вот. А все почему? Правильно, потому что у меня есть вторая голова. Вон там виднеется в коробочке. Донор. Купил ее за 10 тысяч, плюс косарь, доставка. И в чем же причина? Давайте я вам, наверное, покажу. Ну и попутно расскажу, как такая ерунда вообще происходит. Начнемте давайте с моих распредвалов. Как видно, на распредвалах присутствуют раковинки. Сейчас мы их найдем, чтобы прям видно было. Прям хорошо видно раковинки. Сейчас покрутим. Вот. Кстати, вот это получается. И вот этот. Итак, у меня что случилось? У меня на третьем цилиндре, ну, который вот раз, два, три, если так считать, сожрала распредвалы. И впоследствии, естественно, подожрала у меня не кисло рокеры. Так, вот. Вот видите, да? Называется раковинки такая вещь. То есть случается тогда, когда слой закаленный, ну или как цементация, специальный твердый слой. Вот видно, наверное, да? Ну блестит чуть-чуть. Ну видно, я думаю, да? Вот это вот точечки черные, вот это раковины. Как бы их не должно быть все гладенько, быть идеально. Прям черные точки. Сейчас я тряпочкой протру, чтобы было лучше видно. Ну, видно лучше, наверное, не станет. Потому что она все равно отражает. Но суть в чем? Все равно видно. Вот это вот. Сейчас камеру сфокусирую. Вот. Ну, понятно, в принципе, что здесь все печально. Так, третий цилиндр. И здесь у меня комплект третьего цилиндра. Это получается вот это вот, который в центре находится. И вот этот. Что с ним случилось, с рокером? Смотрите, его сожрало. Его просто уничтожило. Стук такой был, как будто там зазор, не знаю, 5 миллиметров. Остальные крокера получше себя чувствуют. Но у них уже начались те же самые задатки. Нехорошие. Вот. Это уже свеженькие я буду ставить. Несмотря, кстати, знаете на что? Что у моего двигателя пробег меньше, чем у донора, но состояние башки лучше. Сейчас я вам покажу, как я это узнал. Шестер, не видите внимательно? Сейчас видно, не видно? Вы смотрим на зубцы. На зубцы должно быть 3 насечки. Это насечки, получается, выработка от цепи ГРМ. Их тут, ну, особо не видно. А теперь посмотрим на валах, которые я купил для донора. Как вы видите, вот они там четко видны. То есть голова, в принципе, раза в полтора больше прошла. Ну или просто каталась очень долго на очень вытянутой цепи.
У меня 70 тысяч, то есть вполне вероятно, что на той голове мотор прошел, ну не знаю, может под сотку, может больше. Ну, если правильно мотоцикл обслуживать, он таки проходит. В чем причина, почему вот эта вот беда со мной случилась? У меня есть только вот одно простое умозаключение. Это долбоебы владельцы, либо или долбоебы, которые обслуживали эту технику. Не раз слышал, что люди меняют масло на мотоциклах по 10 тысяч, по 20 тысяч не меняют. Короче, вот интервал масляный, короче, огромный. Я с вами потом это дело расскажу, почему я считаю, сколько должен быть интервал. Примерно посчитаем и решим. Ну, как бы сам уже, каждый сам для себя уже решит интервал. Клапана не регулировались нормально. Масло нормально не подливалось, то есть масло уже после 50 тысяч движок начинает подкушивать после 40 тысяч. Это если очень нехороший владелец был, как бы башка не ест, а именно начинает кушать поршневой. И происходит, что у нас масло не очень хорошее, меняется редко, еще плюс огромный зазор, что начинает ударным нагрузкой снимать вот эту вот тонкую жесткую пленочку на металле, вот на рокерах, на распредвалах, которая продлевает жизнь, то есть доходит до самого от этого сырца, ну как бы вот этот сырой металл, или просто чугуняка, как это правильно называется, то есть уже до необработанной части, и активно жрать начинает. Позже сделаю видео. Кстати, как я еще определил, что это долбоеб здесь обслуживали. Сейчас я вам покажу. Ну, наверное, все знают, что основной канал, по которому можно масляно проверить давление масла, это вот эта пробочка. Вот она находится, видите, вот. Там должна быть, кстати, медная шайбочка. Эти пидорасы посадили ее на резьбовой герметик. Я пытался выкрутить с помощью гайковерта. У меня это не получилось. Я бросил эту идею, чтобы не навернуть. Вот. После ремонта, то есть когда буду уже менять масло, я скину старый фильтр. В своем фильтре я на всех на автомобилях, еще где-то там магнитики должны валяться. Есть у меня магнитики неодимовые. Я их снимать не буду, вскрою фильтр и посмотрим вообще, что-то задерживается, помогает или не помогает. Тоже, кстати, будет очень интересное, я думаю, видео. На данный момент по работе, что следующее будет делаться, что заказываться? Прокладки на голову. Вот это основная под крышку. Вот эти вот все прокладки, я их менял 20 тысяч назад. Они, в принципе, нормальные. Дальше присутствуют вот эти вот шайбочки резиновые под болты. Я их тоже менял. То есть, в принципе, ревизия башки по прокладкам. Это у меня будет только вот... Сейчас я вам покажу. Это вот заглушечки. Вот эти вот, которые вот тут вот стоят. Здесь поменять надо вот эту вот шайбу и все. Их я заказал. Что еще поменять надо будет? Ну, здесь, в принципе, и все. Больше лезть никуда не надо. Я их 4 штучки заказал. Решил сразу их поменять. Они там по 150 или по 200 рублей штука стоит. Можно, конечно, иметь, захерачить, но завод есть завод. Вдруг там какой-то зазор должен быть находиться. Какой-то интересный. Чтобы это все дело, как вы видите, здесь у нас конусом. То есть здесь масляный канал проходит и давит масло на рокера и подает еще распредвалы снизу, ну как бы в саму шейку. Сейчас я вам покажу. Вот тут вот, видите, оно получается идет вот тут, и вот здесь вот получается масло через отверстие вот центральное подается.
Кстати, вот здесь тоже. Так что я лучше поменяю шайбу, чем потом, ну, у меня накроется еще распредвалы, валы, потому что зажмотил немножко. С этим как бы все понятно. Дальше я заказал вот эту прокладку, хотя она и новая, как бы целая, ну, 300 рублей я не зажмотил. Заказана прокладка поддона. Я вскрою поддон, посмотрим, что там. Ну все. Всем, кому понравилось мое крайне унылое видео про то, что нужно тратить денежку на технику, которая все-таки нужно обслуживать, она все-таки ломается и стоит очень дорого в обслуживании. Пока-пока.